История не сказать, чтобы захватывающая, но для меня необъяснимая. От знакомых ее не скрывала. Но когда делюсь, то надо мной либо подшучивают, либо посмеиваются. Не верят люди в мистику. А я наоборот. Всегда любила все мистическое, и ужасы были моим любимым жанром в кино. А после этого случая как отрезало. Знаете, как бывает? По телевизору ведь всегда все кажется таким ненастоящим. Это же выдумки. А потом вот оно как. И объяснений не находится. И взгляды пересматриваешь. В общем, к сути. Это случилось в 15 или 14 году. Не помню честно. Было лето. Я была одна дома. Муж на сборах в другом конце света. Время около 3 часов ночи. Как сейчас помню, что сидела на полу и что-то там разбирала. То ли папку с документами, то ли что-то еще. В общем, бумажки. Тут стоит отступить и рассказать о планировке квартиры. Новостройка, 1 этаж, но высокий цоколь. То есть фактически 1 этаж находится на уровне 2 этажа. Перед окном и балконом ничего нет. Никаких карнизов, выступов, за что можно было бы зацепиться. То есть, чтобы достать до окна хотя бы рукой, нужно как минимум одному взрослому человеку встать на плечи к другому взрослому человеку. В общем, как вы уже догадались, я до этого спокойно сидящая подпрыгиваю от стука в окно. Шторы закрыты, в комнате горит свет. На улице темно и выглядывать смысла нет, так как понимаю, что ничего там не увижу. Успокаиваю себя, что мне показалось. Притихла и сижу вслушиваюсь. Никаких шебуршаний, шорохов, поскрипываний, камешков под окном не слышу. И снова стук. Продолжительный. Это не звук постукивания палкой, не звук кинутого камешка, стука костяшками пальцев по пластиковому окну. Такой ни с чем не спутаешь. Я подпрыгиваю и на цыпочках бегу на кухню. Свет там не включен. И я знаю, что могу выйти на лоджию. Она застеклена теми же пластиковыми окнами, закрытыми изнутри. И выходит она туда же, где окно зала. То есть я могу потихоньку прокрасться на балкон, и чтобы не спугнуть шутников, увидеть, кто это, а там уже и прикрикнуть на них. Все это происходит под настойчивый стук в окно. Я тихонько выхожу на балкон, выглядываю и никого не вижу. А стук стих только секунду назад. Секунду. Открытая площадка. Никаких, напомню, выступов и карнизов, спрятаться некуда. А стукача нет. Я в смятении выхожу с балкона. Он застеклен пластиковыми окнами, которые все до единого закрыты и не открывались. Захожу на кухню, закрываю балконную дверь. Успеваю дойти до выключателя, кладу на него руку, чтобы включить свет, и слышу стук. Уже в балконную дверь. В саму дверь. При том, что балконные окна нафиг закрыты. Я не смогла оглянуться. Сил хватило только добежать до ванной, включить свет и закрыться там. Сесть в самый дальний угол и позвонить мужу. Я рыдала от страха. Он в трубку подбирал различные правдоподобные истории, но только около 5 утра, когда стало светать, я осмелилась выйти наружу.